не то, что в жизни счастьем слыло, что жизни вечной прорвалось, не то для сердца счастьем было, в душе ночной это звалось, тугою нитью нежной боли прочнее завяжет свой удел тот, кто, взыскуя дальней воли, почует времени предел. Так на ветру в заглохшем поле еще не сломленный высок, совсем один в чужой неволе, ржаной тоскует колосок. Рано проснулся, воркует голубка в тумане, голос так близок, ее разглядеть не могу. Долго стоял одиноко в холодном тумане, смолкла голубка, и море расслышался гул. Южная осень порадует ласковым ветром, веющим с моря, и солнцем светящим тепло. Смолкла голубка, растаял туман незаметно. Так незаметное время со мной расстается легко. О, да Лаптевку! Здравствуй, Лаптюк, родной лесопункт, ненадежный хранитель наследства, не сберечь тебе родственных пут послевоенного детства. Все ты отдал родимой стране, трудового во имя салюта ничего не оставил себе, кроме бедного в жизни уюта. Твои дети ушли в города, старикам умирать недалече, и жилье не согреть в холода остывающей каменной печи. Все побиты в округе леса, молевого весеннего сплава растворилась, как дым в небесах, трудовая победная слава. Сколько выпито в мае вина, сколько плясов в кирзовой обудке. Не забудь же, родная страна, эта жизнь сожжена на распутье, и в забвении жизни без слез под ночным полыхающим небом, как архангел гудит лесовоз и уносится в вечную небыль, так сияй же, небесный чертог, оглашайся для памятной славы русской пляской кирзовых сапог на забытых просторах держав. Усни, тревожное сознание, не снитесь тягостные сны, все сожаления, вспоминания в ночной туман угнетены. Разбудит солнечное утро восторгом листьев молодых, все, что в душе томилось мутное, растает в радостях простых. Все повторяется отныне. Сияет солнце в потолок, в старинном доме, в мезонине, окно выходит на восток. А за окном поля родные, еще полны сиянием роз, и папа с мамой молодые идут на дальний сенокос. И я, веселый и ушастый, машинкой стрижен наголо, бегу во след, давясь от счастья, пока не скрылись далеко. И все сильнее свет слепящий несет навстречу мне волну, и я над памятью парящий вдруг понимаю, отстаю, и только эхом перекатным даль окликает: мама, мам, как выдох жизни безвозвратной клубится тающий туман. Туман сияющий сгорает, и даль распахнута у поля,
И жизнь моя живая тает, живая тает, жизнь моя. Спасибо.